Категорически мы вас приветствуем, друзья. Ну что ж, сториджами, а теперь пора поработать. Давайте сегодняшний ролик посвятим немножечко нашей работе. Да, Буська? Да. Погнали. На сегодня у нас работа вот такая. Будем сейчас ломать душевую плитку. Находимся мы с вами в таком заведении, как можно назвать, как дом престарелых, что ли. То есть такое место, где ухаживают за пожилыми людьми. Они здесь живут. Вот эту эрию сказали оставить. Она их устраивает, все нормально. А вот эта душевая, вот как бы она уже начала отваливаться, плитка здесь, там протекает что-то как-то. В общем, буду сейчас ломать, надо будет остановиться как-то вот здесь, чтобы эта стена за собой не потащилась, потому что тут они ничего не хотят делать. Ну и, соответственно, вот здесь тоже как-то оборваться. Не знаю, получится, нет, потому что обычно это все только ковырни начинает отваливаться. Мы будем пробовать. Приступим. Интересно, но выглядит это так, как будто здесь вот уже есть, была какая-то раньше, не знаю, как пластик, это не плитка, какое-то покрытие. И эту плитку положили вот прям на него, и что это? Он даже как бы не приклеено к ней. Не знаю. Все уже немножечко так подгнило. Ладно, сейчас снимем сначала полностью плитку, потом посмотрим, что это за стена, что с ней делать. Друзья, следующий день. Сейчас нахожусь на другом объекте. Если кто помнит, вы должны были видеть это видео, где мы когда только приехали в Денвер, одни из первых объектов, где мы там с Аней выложили одну ванну, а во всем доме другие ванны делали другие люди. И вот меня позвали сюда доделать, короче, всякие разные мелочи. Сейчас покажу, в чем задача. Вот смотрите, например, они сделали здесь дырку под вот этот, так скажем, термостат, панель управления температурой и так далее, который должен находиться вот здесь. А здесь сделали дырку, вывели шнур сюда. То есть мне надо сейчас эту плитку удалить, заменить, а этот провод здесь отверстие сделать под эту панель и, короче, поставить ее, подключить. Как бы здесь такая задача. Здесь вот мастер-бедрум. Тут надо подтереть швы недотертые, что-то делали, какую-то подсветочку. Вот. Потом у нас здесь вот fireplace, ну такая зона каминная, которая вот эту внутреннюю часть надо нам, получается, обложить вот такой вот золотой мозаикой. Не знаю, как по мне, камин в золоте. Ну, ладно. Но фишка в том, что здесь у нас, смотрите, у нас шлюдер, вот эта торцевая планка, да, золотой, он, ну, стандартный, так скажем. И мозаика вот настолько как бы утопает. То есть здесь получается клеем я так не сыграю, мозаику так не положишь на такой толстый слой клея. Значит, мы будем делать кое-что другое. Мы сначала накрутим сюда тонкий цементборд, то есть нарезать сюда немножечко на пол-инча, мы будем заходить сюда вот на сам камин, нарежем сюда цементборд тонкий, накрутим, под него спрячем шлюдер, и у нас как раз останется совсем чуть-чуть, чтобы на тонюсенькую гребеночку положить эту мозаичку. В общем, чуть-чуть придется повозиться, но результат должен получиться вполне себе приличный. Потом еще, ребята, помните, я вам показывал лестницу, говорил 100 тысяч. Вот, но это та была черновая лестница, а вот сейчас конечный результат. То есть вот за эту лестницу взяли 100 тысяч. Я не знаю, за работу, с материалом, не уточнял. Ну, лестница, в принципе, приличная, но ничего сверхъестественного, так скажем. Но работа сделана аккуратно, мне нравится. Грязно только пока, конечно, но приберутся. Вот эта комната, которую мы сами делали. Вот здесь я сделал пол, и вот эта вот мозаика сюда. Ну, не мозаика, а мелкая вот эта плитка, в общем, накладывалась. И здесь попросили закокать вот этот шов до потолка. Что-то они с потолком делали, переделывали. Тут подкрутили, угол поднялся. Там вот вроде бы все замазано. Ну, короче, замазано, не домазано. Попросили домазать. Это все экстра чардж, то есть это отдельная работа за отдельные деньги. Так, ну все, подготовил себе вот рабочую зону. Стол занес, инструмент занес. Сейчас надо занести еще этот материал. И приступаем. Единственное, что... точно, надо сгонять, купить мастику. Я совсем забыл. Мне не на что клеить мозаику, а здесь вроде бы этого ничего нету. Так, ну, в общем, плитку-то я удалить удалил. И здесь уже все поставил, датчик подключил. А плитку, чтобы сюда вырезать, поставить, никто не может найти. Не знает, где она. Вот такой вот маленький кусочек, и все встало. Мы снова вернулись в этот дом престарелых. Пламбер там закончил свою работу. И можно начинать обшивать стены, делать шаур-пен при помощи, в этот раз, вот такой вот waterproof мембраны. Инструменты, материалы выгружены. Let's go. Начинаем пахоту. Hello. You performer, right? No.
Plumber been here yesterday. Он меня уже третий раз спрашивает, пломбер ли я. Ну, видимо, с памятью уже, да. Так, значит, пломбер здесь вырезал вот таким дыру, поставил все. Новый кран, новые трубы. Но меня про эту дырку не предупредили. Придется сейчас, наверное, положить сюда лист. А на него уже буду делать конверт свой. Да, скорее всего, так и сделаем. Так будет лучше. Вот вам интересный прикольчик. В этот дампстер я скидывал строительный мусор весь. Мне сказали сюда его бросать. Его уже вывезли, опять наполовину заполнили. Сейчас открыл его, чтобы что-то выбросить. А внутри стоит вот такой вот Builder Square Toolbox. Ящик для инструментов. Абсолютно целый. И, по-моему, вот эта фирма, это в прошлом бывший конкурент Home Depot. Сейчас они уже, так скажем, вымерли. Но это очень хороший ящик и без каких-либо повреждений. Я достал его, забрал. Welcome в комментарии. Ну, типа там по помойкам лазим, все такое. А что делать? Ради этого в Америку ехали. Так, ну все. Мембрана постелена, вклеена. Стены зашиты. Сейчас начинаю делать конверт. Фу, жарко и на улице, и здесь жарко, душно. Что-то аж устал. Но ничего не поделаешь. Фу, все. Конверт вклеен, готов. Завтра можно начинать потихонечку плиточку ложить. Вот так вот, чтобы вы понимали. Не с неба сыпется. Доллары. Ну что, последний этап перед плиткой выполнен. Значит, швы обработаны, сеточкой наклеены, waterproof мембраной пройдены. Все, надо было ложить плитку. Что-то не могу собраться, друзья. Что-то я устал от жары на улице там работать под солнцем. И здесь в этом помещении тоже жарко, капец. Ну вы видели. Устаешь что-то мгновенно от этого всего. Или это возраст уже, а? Ну что ж, в общем, из-за того, что материала всего тут не было, и я уехал на другой день, заскочил сейчас показать вам по-быстренькому, как выглядит камин, его закончили. То есть вы видели, я подготовил все, но саму мозаику уже делал не я. Но выглядит камин, короче, вот таким вот образом. Я думал, будет более как-то так, не знаю, кричаще по-цыгански, но нет. Вроде неплохо. Но заехал я сюда, конечно, друзья, не просто так показать камин, а попросили еще сделать вот здесь backsplash. То есть это в подвале такая мини-кухня. И здесь ее только недавно установили, попросили поставить эту плитку. Ушло у меня на все про все где-то 1,5 часа, заработано $200. Так, друзья, ну что ж, душевая готова. Люди, которые здесь пожилые живут, довольны, заходили, смотрели не один раз, хвалили. Единственный такой, только что затер, еще свежее. Такой прикол, они, короче, все здесь, ну, люди такие за, скажем, за 60, за 70. И у меня такое было ощущение, что когда они слышали русскую речь от меня, русский акцент, так у них сразу рука под подушку тянулась за кольтом. Возможно, в Вьетнам прошли многие. Ладно, шутки шутками. Ну, в общем, душевая готова. И мы сейчас прям... Аня уже в машине меня ждет. Я заехал, быстро затер. И едем за сториджем. Мы купили сторож, друзья. Сторож называется. Вы узнаете это в следующем ролике. Все, прощаемся. Пока-пока. Берегите себя, своих близких. Будьте добрее друг к другу. До новых встреч.